А тот, тот аристократ нормально. А это что за ягод? Ты бы когда он какой он был красавец, когда он был еще маленький. Он точно как карандаш, а длина такая же была. Потом... Он потом... Он потом в длину не увеличился, а только в ширину увеличился. Но когда он был такой, тоньше, но длиннее, у него вид был еще более, потому что он как карандашики и такой удлиненный, просто таки А uh -huh. смак Он еще буквально пару дней тому назад он вообще был еще зеленый. Так, это вам двоим. Он такой, но ну, не, но он еще зеленоватый. Это вам двоим. Я каждый день по одной пробую. Uh -huh. Нет, сам Самая главная особенность у него, видишь, вот. она многоцветная, хрустящая. И почти все, что я ел, косточки мягкие. Оно как... Пане Сергею, меня интересует парник, виноград парнику. Вы на первой кассете только начали заниматься виноградом, что он у вас был. Как вы теперь рахуете Перспектива выращивания винограда в парниках. Насколько это поликарбонат дорогой, я не знаю, многие даже не знают. Сейчас лист стоит 1000 гривен. Здесь пошло листов 30, это 1030 только пошло на, на это вот. И можно считать, что почти за год он, он почти окупился. Так что, значит, вот только эти цифры о чем говорят, значит, выгодно. Э, Насколько он э, э, в росте и дозревании э, той виноград, который на грунте? Э, два года сказать это ничего. Это, это считайте, что три года. Если посмотреть, вот мы на каком-то кусту, мы повнимательнее просмотрим этот куст. Ну, даже вот на, этот, на фуршетном. Посмотрите, какой он урожай дал и как а, ну, да, и да. вот видишь там фуршетный, какие грозди, как сколько он урожая дал. Вот это у меня преображение. Я некоторые некоторые грозди остались те самые нетоварные почему-то, которые перегруженные. Вот на одном побеге получилось по две грозди, и то они по полтора килограмма, а побег слабенький получился, они перегруженного он был не сладкий. А те, которые были такие нормальная нагрузка или чуть-чуть недогруженные, там ягода была по 5 сантиметров длиной и до чего она сладкая, вкусная, а вот чуть-чуть перегруженный, все, сладости нету и размера того нету. И, и таких у меня кустов 3-4 есть такие, что вот они остались. А та ягода уже вся срезанная. А, пошла да. на люди. Пошла на... Пошла. Вот, взгляните, можете сюда вот камеру направить. Вот, Богатяновский. Что за, за, ягодка, что за гроздь? Но ну, гроздь-то нормальная, а вот ягодка, ну просто феноменальная. Это не... тут тоже нельзя сказать, что нагрузки нет. Я уже одну грозь, ну хотя бы он не очень спел, я одну грозь я уже срезал. Тоже начал лопаться, но это все моя вина. Дело в том, что там у меня деревья растут, высасывает все соки. А я, не было полива, у меня воды не было чем, потому что было очень сухо. В тот период, когда надо было поливать, когда еще ягода только массу набирала. А потом, как пошли дожди, я как дорвался, бак полный, я сразу сюда. Бак полный, я все поливал и поливал и перепалил. И плюс, вот саженцы. Я в междуряде оставил. Мне хороший специалист, это Шмелев Саша, это лучший специалист по винограду в теплице. Это наилучшее. Вот сейчас я к нему должен ехать. Опять опыта набирать. Потому что лучше его никто не разбирается, как в теплице. И он говорит, чтобы саженцы вместе с виноградом никак не совместимы. По одной причине. Вот виноград набрал массу, его ни в коем случае уже нельзя поливать. А саженцы надо поливать. А корневая система вот так переплетены. Эти кусты, саженцы и до середины той теплицы, и и они на 3-4 метра уходят, а через год, через два они будут 5-7 метров корни. Так что, где бы ты ни полил, даже дождь пошел на улице, и то будет отражаться на крайний ряд. Обязательно. И ну, вот это у меня э, плохие грозди остались, перегруженные. Это, это София. Там она получше была, но там я уже все срезал. Здесь, где слабый, на слабых побегах, вот побеж, побег остановил рост, все, а гроздь большая, и он не набрал сахар. Вот это велика, это новый сорт велика. Вот она, такая ягодка не маленькая, она крупнее, чем Аркадия, но у нее вкус какой-то такой своеобразный. Она только-только поспевает. Вот он только начал краску набирать пробуйте его, он такой, не, не очень крупный, но ну, один из первых, Кра окраску начал набирать, просто у меня куст был перегруженный, ну, это, сколько я читаю литературы, ну, еще сказать нормальному виноградарю, как я нагрузил, скажет, он больной, тут было 30 килограмм, было. это первый год урожай 30 килограмм, ну, куда это годится, Такое, такого позволять нельзя вот грозди, вот, вот один побег, две грозди. На каждом побеге по две грозди. грозди больше килограмма. И ягода тут крупная. Как он вытянул этот бедный куст, я не знаю. Но это же первый год ему. Это же не то, что в мае, в прошлом году в мае он был посаженный. Это, ну я не помню, 2 мая, 1 мая, вот мы только закончили теплицу, сразу быстренько посадили. И вот результат. Пан а вы кропите от хвориб в чем? Пока еще, слава Богу. Бог, Бог милого. Вот этот один куст я опрыскал, потому что здесь вот емкость с водой, испарение идет, и вода переливается, все текет под этот куст. И вот он, он пострадал очень сильно и, и начал гнить и все. Его я чуть-чуть был один единственный куст, что я опрыскал, так я ничего не прыскал. На следующий год я хочу, как, как делать, чтобы он не болел. Опрыскивать золой и опрыскивать э, подкормкой, хилатными удобрениями, с микроэлементами, mm. чтобы был комплекс, чтобы там все было, и микроэлементы, и, и полностью все комплексное удобрение. Если растение воспринимает хорошую дозу удобрения, и постоянно, во-первых, раньше наступает и цветение, и, и зрелость ягоды и раньше наступает. Вот я читал одного очень умного человека, Конана, вот он, он пишет, что на неделю, даже на две, некоторые сорта раньше поспевают. Вот я хочу на следующий год практиковать. Думал и в этом году, просто со временем не, не времени не хватило, тем более, что кустики молодые, их нельзя было слишком перегружать. кто вы есть, как вы занимаетесь виноградом. Так, я Деменец Виктор Яковлевич, занимаюсь с 1985 -го года виноградом. Это мое самое любимое мое дело. Здоровье. Каждое утро я стою, смотрю, ухаживаю за ним. Это для меня, конечно, радость. И, конечно, люблю за ним ухаживать. Як ваші діти, внуки до цього ставляться? Жінка, дружина? Діти, звісно, діти відносяться. Неплохо, можна сказати. Ну, скільки у вас сортів на даний момент на вашому винограднику? Діти у мене около 40 сортів. Винограду. Якою площу займає виноградник у вас? 25 соток. 25 э з ким ви співпрацюєте з такими відомими виноградарями, любителями, селекціонерами? Спілкуюся з Запорожжя, з Запорожжя і Моченюк Одеса. Це самі такі ваші друзі <толес> по друзі і товариші мої. года это сколько уже получается 20 17 28 лет от первого посаженного куста все начиналось в принципе как хобби потом переросло во вторую профессию но если виноград не любить а занимать относиться к нему как к бизнесу никогда такого винограда не вырастешь и сколько сорти у вас на участку и участок сколько занимает площадь ну, наверное, Не, у ні, наші садом місце, місце садом где-то, навірно, около п'ятдесяти соток. По чистим виноградам є навірно соток тридцять п'ять в общеї сложності на трьох часах. Сортів яка кількість? Двіста триста. Ну з технічними на более двохсот. Більше двохсот. З якими виноградами сенарами ви співпрацюєте? С якими ви так дружніх таких відносин? В дружних это знаете, такое понятие, как-то я вот мы. А так, в принципе, мы за с Загрулькой работаем, с Поповским, с Капелюшками, с крайновым мы работали Царством Небесным. Виноват, да, скажем так. Вот. С воловиком мы работали, экспериментировали, проверяли, экспериментировали. Не всегда эти эксперименты удачны Вот с кем еще. Сейчас вот Игорь сын ну, скажи. Ладно. Новые горизонты осваивать, этим больше у меня муж занимается. Там же он ездит уже, новые смотрит сорта, будем смотреть. Так что мы все берем, все проверяем, не все у нас получается, не все приживается, не все остается. Все в <соцентричном> Дети помогают, родня, кто вам такую великую массу помогает? Дети у нас пока учились с нами, они, конечно, помогали, а сейчас сын уже учил, закончил, работает в Днепровске, у него своя жизнь. Вот, дочка учится в Харькове, поэтому... Все на вас. Це а, а там уже наступний рік. І при кожній обробці і плантофоли. Починається 20-20-20. Потім переходи перед цвітінням 10-54, полишена доза фосфора. При кожній обробці додають планта... канос, Це... фолькон, потім от кліща, Цезарь і плантофоли, при кожній обробці. І зараз даю плантофол 0,2550, тобто азота 0. 25 калій, 50 то, то есть, наоборот, 25 фото 50 калій. Оце подаю по лісту. Вже не обробляв, вже неділі, мабуть, дві. Веноград дозріває, вже щось не обрабати. Вже не надо. Уже, уже не, уже не надо. Займаюся виноградом десь з 1993 року. Це і з цього часу я почав займатися виноградом вже чисто професіонально. У мене в руки попала книга «Виноград Запорожжя Леонова І, знаєте, побачив. Там сорти, які в цій книзі, дуже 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 крупна ягода, дуже товарні гроздя. Я як відкрив глаза, як пелінат глаз зійшла з цього. І я, звісно, на другий день зайшов на ринок і побачив, одна жінка продавала страшинський. Там була гронка кілограма на два. Ягода дуже крупна, мабуть, грам по 20-30 одна бубка. Вона не продавала цей сорт, вона тільки роздавала адреса. І, Звісно, я один адрес взяв і десь через пів години я був у їх у дворі. Я побачив цей страшинський, і там на кусту висіло грон 100 по кілограму кожен, якщо не менше на Це я побачив і все. Це вже з цього часу, це вже виноград для мене, як то кажуть, хвороба. Все. Це хвороба, так. І вона якось з тих пір почалось, почав куплював купляти сорти в нас в місті, обійшов всіх виноградарів, тих, що вже в перегоді, які печататься, тих, що як то кажуть, в нашому регіоні виправ якісь сорта. Ну, помилки допускав, купував, поштився все підряд, а потім вже. Профільтрував і тепер вже в мене в колекції десь більше 400 сотків, кустів, мабуть, десь 600, під виноградом соток 30. Це працює вся сім'я, це нас десь 6 чоловік, я з дружиною, з зять, з дочкою, внуки допомагають. І от ми на цьому винограднику питають з весни і до осені, Це наша радість. Вся сім'я цим займається. Пане, а з ким ви з таких виноградарів спілкуєтеся обмінюєтесь з досвідом дружите на цьому фоні виноградарів? Ну, звісно, почав я з Нікополя, Звісно, це є такий Білоус Петро, це я починав з нього, в якого я побачив цей Страшинський. Він зараз хворіє вже в отрості людина. і тому і тому я, звісно, йому зичу здоров'я, хай він той з нього все почалось. Побачив страшинський, потім я пройшов всіх виноградарів Нікопольщини, а потім через деякий час я вже перестав користуватися тими людьми, які як то кажуть, мають невеликі колекції, небагато садків, А я став вже виходити на оригінаторів, на Карінова. Перший почав з Ключикова, з Запорожжя, їздив до нього. В той момент тут пішли сорти Атлант Запорізький, Деметра, тоді Подарок Запоріжжю, талісман Талісман Це Я з нього починав, з оригінатора. Потім вийшов вже на Росію, на Крайнова, побачив ці його сорти, юбилейно-Черкаска, Преображення. Потім пішов, вже достав до Павловського, до Капелюшного, Ну, Звісно, вже коли з'явилася Лівія, з'явилася Софія, вийшов на Загорулька з Запоріжжя. Зараз вже спілкуюся з Андроновим з Мелітополя, теж дуже цікаві у нього сорти. Хоч і казали, щось там вони щось не стійкі, не дуже цікаві форми, дуже крупна ягода, не, не хуже, ніж у наших видатних селекціонерів. Ну, за нових сортов цих селекціонерів, за Вічнівецького, за Голуба, поки що знаю панастнижки, в них ще не було на виноградники і якщо буде змога, побачу, може, що то буде заводити їхні сорти, поки так.